Еще вот такого вот. Ах ты, подлещика! Иди ты Всем привет! Ну что, снова Десногорск, Богданово. Дома замешался, сейчас 8 утра, я уже закормился, промаркерился, ловлю, поклевок не видел, но все по порядку. Погнали! Что могу сказать по месту? Во-первых, оно очень красивое, живописное. Находимся мы посередке прямо, наверное, Богданова, Богдановского поселения. Ловлю я вот так вот, на такой рогаточке для удочки. Нахожусь на мостике, который бешено качает. Поклевок не видел. Но подмечу, сейчас цветет травка, называется шелковица. Ей покрыта просто вся, можно сказать, прибрежная территория и дальше, и на глубине. Пока мы не приехали сюда, были в нескольких интересных местах, и люди не ловят. Не ловят, жалуются на клев, и некоторые сидят сутки, некоторые сидят с утра, и рыбы нет. Ветер западный, 6 метров, благо он дует в спину. Глубина в месте ловли примерно около 4,5-5 метров. Дистанция мостик 15 и кидаю метров на 25 примерно, вот так вот по оборотам. Ну, только начал ловить, 3 кормовых, 3 забросил, опарик 0, мотыль 0, бутерброд 0. Есть червяк, есть мандула, есть этот самый, как его зовут? Кукуруза. Такого я еще, наверное, в Десногорске не видел, чтобы 2 часа ловли и ни одной поклевки. Вообще ни одной. Я уже, наверное, половину прикормки перекидал. Ни тычка. Ничего. Не было такого. Не помню. Больше 3 часов ловли и поклевок-то нету. Как-то мне это совсем не нравится. Вот место, на котором я ловил. Сейчас мы куда-нибудь переедем, пока время позволяет. Ну, ребята так захотели. Я в данном случае человек подневольный. Оба! Увидимся на новом месте. Вот мы и переехали. Правый рукав или сторона от Трояновского сброса. Сейчас попробуем тут. Ветрило бешеный, просто адский. Но мы сидим в небольшой низинке. Да я на самом деле не знаю, что предпринять. Ловлю, перепробовал всю животную наживку. Сейчас ловлю на ультра крутую мандулу. Вот даже есть разработочки. Такие вот красненькие. Со специями. Есть классическая. Есть с чесночком. Закормочных кормушек запиндюрил. Достаточно. Но у меня никак. Ребята поймали 3 окушка, плотвинку. А я даже не могу открыть счет еще. Блин, это окунь. Это окунь, но он первый. Эх, не тебя... Ой, я его вообще куда-то Вот люблю я рыбу, да, ловить за всякие причиндалы. Ну и теперь окунь вверх ногами. Ребята, запиндюрил кого-то. Он даже шевелится. Ой, куда пошел. Зацепил Серегину удочку. По бою это плотвица. Ну, сейчас посмотрим. Да ой, какая! Вот, ребята, на мандулицу секретную, красненькую. Вот такая красавица. И Юлька кого-то подсекла, засекла. Что-то гнется, трясется, надо ей помогать. А подсака нет, подсак вот так вот в руке только. Ручку-то мы не сложили. Подтяни чуть-чуть. Сейчас возьмем. Наверное, тоже плотвичка гарная. Сейчас. Ой, ой, да, ребята, это
офигенская плотвина. Ну, конечно, так под саком не работают, как я. Тихо. Опа. Да. Такая же самая. Сейчас покажу. О, красотка. Конь. Конь-плотва. Поздравляю. Ну, нормальный окушок. Клюнувший на 2 кукурузины. Вот такой вот легкий бриз. О-о-о. Замешал я вторую порцию, 2 пачки. Здесь у меня Оптимист Элит специи и Делфи какао корица. Серия Винтер. Такая полукилограммовая пачечка. Вот уже был обрыв крюка. И сейчас была отличнейшая поклевка, но я не засек. Вот. Поэтому рыбку продолжает держать. Еще вот такой вот. Ах ты! Стой! Стой, негодник! Я ж тебя нежно. А ты вон как со мной. Вот хочу показать, что вот такого подлещика. Иди ты домой иди. Домой. Вы видели? Видели? Мандула. Друзья, ветер кардинально поменял свое направление. Теперь он дует не в спину, а в лицо. Ну и, собственно, уже долгое время ничего не происходит с моим квивертипом. И даже становится зябко. Такой малышок попался на мандулу. И эта рыбалка подошла к концу. Если честно, то в начале рыбалки я уже придумывал вот этот эпилог по скриптум для каких-то оправданий, что ли. Ну, не получилось. Не было у меня такого, чтобы совсем не было рыбы. Ну и я кое-как вымучил 2 плотвичек, карасика. Я его выпустил, пару окушков и подлещика, которого комично уронил в воду. Сейчас покажу рыбу и будем прощаться. Для примера 1,5-литровая бутылка минералки. Я думаю, что только 2 плотвички заслуживают внимания. Они действительно хорошие. И остается только сказать: до встречи на водоемах. Пока-пока.